Пане Романе, я пропоную сьогодні обговорити пресконференцію прес-конференцію президента Зеленського. Велика прес-конференція, багато військових аспектів там президент наговорив. Але перед тим, як поставити вам питання, ми нагадуємо, що стати учасником цього стріму направду дуже просто. Можна прямо зараз поставити цьому відео лайк, також написати коментар. Ваше місто, ваша країна. Це дуже важливо, тому що так, ті меседжі, які ми зараз обговорюємо, їх почують якомога більше людей. І це. Точно важливо в період інформаційної війни, пане Романе. Президент Зеленський, як я зазначив, низку військових тез просунув на цій прес-конференції. Одна з них полягає на наступному, що курська операція є одним з пунктів плану перемоги Україні у війні. Про це запевнив президент Зеленський на сьогоднішній прес-конференції. От як ви трактуєте таку заяву тут, на вашу думку, більш про дипломатичне чи більш про військове? Ну, Хурская операция, мы уже это проговаривали, Одна, основная задача, она уже, кстати, выполнена, уничтожение той группировки российской, которая пыталась двигаться в сторону Сум. То есть это однозначно направлено на победу Украины. То есть мы разбили группировку, обезопасили областной центр от вторжения, как это было в с Белгородской на Харьковскую область, до Липцов и до Волчанского они добежали. А потому эта задача уже выполнена в общей, в общей концепции обороны Украины. А дальше нам надо развить это на, на наступление, направление, занять лучший плацдарм. Мы тоже об этом уже проговорили. То есть занять плацдарм вдоль реки. То есть как, опять же, как нам россияне, дадут, как они дадут нам возможность это сделать или нет. В зависимости от переброски войск. Ну а даже переброска войск, это у них такой цунск-ванг. Получается, даже переброска войск – это тоже выполнение, опять же, той же задачи. Для нас мы уменьшим давление на Восточном фронте, потому концепция правильная. То есть это действия наших войск в Курской области, а сейчас уже в Белгородской, скорее всего, и в Брянской, Они направлены на победу Украины в этой войне. Пан Роман, до наступной заявы от президента Украины Володимира Зеленского. Зазначив президент, що ми задіяли в 16 для ракет під час великої останньої атаки, яка відбулася вчора, і також разом з цим президент України Володимир Зеленський заявив, що говорив із президентом Польщі Анджеєм Дудою, Анджеєм Дудою та прем'єром Дональдом Туском щодо передачі Україні радянських винищувачів міг, адже Гарна авіоніка тут запитання: чи варто сподіватися на Польщу у плані постачання ніг, Наскільки ми потребуємо ці літаки на тлі того, що польща поки що не збиває ракети і шахеди, все те, що летить у український повітряний простір, і не тільки в український повітряний простір. Мы можем использовать ту технику, на которой обучены летать, ее ремонтировать. И у нас есть достаточное количество сил средств для того, чтобы ее обеспечить. А эта техника старая советская. Это Миг-29, это Су-27, Су-25, Су-24, Л-39, чешские, ну это тоже советские, можно сказать. А, то есть основные самолеты вот у нас 5 самолетов есть, которые используются. Потому любой из этих самолетов, старых советских, мы бы рады были. Получить от наших партнеров, а у поляков действительно хорошие самолеты. Там есть одна проблема. Там, по-моему, то, то количество самолетов, которые есть у поляков, обслуживали и модернизировали израильские компании с израильтянами у нас, мягко скажем, не сложилось. Все эти отношения они не дают возможности. Ну, по крайней мере, в 2022 году точно не давали возможности нам передавать эти самолеты, там, где они участвовали в модернизации. А потому тут еще один момент есть, помимо поляков, на вопрос еще израильского определенного контроля, если это те самолеты, о которых я думаю. Но для нас бы было бы, конечно, так сказать, большим положительным моментом, если польское правительство приняло бы решение передачи нам этих, этих МиГ-29. У нас действительно достаточное количество летного состава, инженерно-технического состава. У нас есть Самолеты, которые могут пойти в качестве авроры, то есть они уже летать не могут, но узлы агрегаты, которые могут использоваться, допустим, на восстановление или на поддержание боевого, в боевом состоянии тех бортов, которые нам будут передаваться, нам бы было, конечно, в этот такой большой плюс, а поляки, в принципе, сильно ничего бы не потеряли, они, они уже уходят от советской техники. У них неплохие самолеты F-16, основная база. Сейчас они получили южнокорейские, кстати, очень хорошие самолеты Т-50. Хорошая тема на ближайшие несколько десятков лет тоже неплохо себя показали. Там два летчика с хорошей дальностью поднимают достаточное количество техники, авионика хорошая, но это Южная Корея. То есть они также хорошо подошли, опять же, с американцами создали самолет, неплохой получился уровня, уровня даже, может, я бы так сказал, чуть, -чуть лучше того же Гриппена Шведкова. То есть и у поляков есть достаточно большая возможность получать большее количество ПВО, перекрываться ПВО странами натовскими. То есть, по большому счету, они могли бы нам эти самолеты передать. Ну, подождем грамотного решения наших партнеров о передаче этих партнеров. Цім пан Романе з важливого сьогодні президента прес-конференції запевнив, що Україна вже успішно випробувала першу балістичну ракету власного виробництва. Про це сказав Зеленський. От ми з вами буквально про те фіром трохи поговорила про це, дискусували. Але питання в іншому, на вашу думку, ця балістична ракета пофантазуємо, де вона могла бути випробована? на території Росії чи на території тимчасово окупованої території, і на вашу думку, чи зможе оця ракета вона якимось чином стримати Москву? Это не первая ракета. Мы это уже проговаривали. Как она может быть первой, если Южмаш, украинский, Днепровский, производил еще СС-18, если вы помните, лет 50 назад, правда, в это время те из властителей наших, их еще, по-моему, в помине не было. Когда уже Украина производила межконтинентальные баллистические ракеты с дальностями, это, по-моему, Р-36М, ракета, сатана. СС-18 по разным кадациям это одна и та же ракета, потом Р-36 М-2. дальности от 11 до 16 тысяч километров. Вот эта баллистическая ракета с боевой частью 8-800. Ну, до 9 тонн только боевая часть. Представляете, если такой подарочек сейчас прилетел бы к в Хиньяну, он долго бы думал, откуда оно прилетело. Потому это не первую ракету, о которой сегодня говорили, произвела Украина. Тем более недавно мы передавали наши же ракеты, произведенные и наш комплекс «Гром» с аудитом, Они до сих пор еще пытаются, по крайней мере, такой же самый комплекс получить. Потому ракет у нас очень много баллистических было произведено. ракета это вот последний комплекс проекта «Сапсан», скорее всего, и эта баллистическая ракета с этого проекта «Сапсан» произведена. Дальность такого уровня ракет, они в районе 500 километров. То есть 500 километров баллистическая ракета с боевой частью 500 килограмм. Это, стар, это такие стандартные примерно данные такого рода ракеты Я думаю, и эта ракета примерно такая же. Потому что у нас уже есть техническая документация. Мы уже производили такие ракеты. Вот, я говорю, несколько лет назад передали их, непонятно почему, передали их Сауди там о себе ничего не оставить, то есть И только на 11-й год войны э, сейчас заявляем, что у нас оказывается первая ракета баллистическая э, э, произведены какие-то испы испытания. Непонятно, кто текст писал э, этот, про первую баллистическую ракету. Люди абсолютно далекие от э, военных действий. Но надо же не только писать, надо же понимать, что еще читаешь и говоришь в, в эфир. А эта ракета, она может, если, если она будет действительно поставлена на поток, она создаст, особенно в Москве, с дальностью 500 километров, московским военным предприятиям ну, можно, можно уже потихоньку начинать за Урал переезжать. Почему? Потому что дальность 500 километров, это как раз до Москвы 450-500, дойдет, выполнит боевую задачу. И в районе Москвы, Московской области не останется ни одного военного предприятия. Там их очень много. Примерно треть военного потенциала, особенно высокотехнологического, расположенные в Москве, Московской области, вплоть до Дубны, там центр ядерных исследований вообще, который тоже надо минусовать. Почему? Потому что оттуда выходит ядерка российская. И все, все, вся беда, связанная с ядерной промышленность, то есть с российским. Поэтому я думаю, лучше бы не анонсировать такого рода действия, а после постановки уже встроена на боевое дежурство выполнить пуски. А потом уже можно было бы доложить. Ну, пока, пока так. Военные так всегда делают. Политики делают иногда наоборот. Особенно политики, которые очень далеки от военной темы, они всегда анонсируют какие-то вещи. Лучше их не анонсировать. Лучше сделать и выполнить.